Этой птице принадлежат сразу два рекорда. Знакомьтесь, полярная крачка. Она считается самой выносливой на планете Земля, поскольку преодолевает во время миграции более 70 тысяч километров. Она преодолевает такое большое расстояние каждый год, поскольку мигрирует из районов северного полюса нашей планеты в район южного полюса. Именно поэтому данной птице принадлежит и второй рекорд. Она больше всех живых существ на Земле видит солнечный свет.